Всем привет, мои дорогие! Итак, сегодня у нас будет интересный расклад на тему «Стучит, гремит, на пороге стоит, что дверь открывает». И я подумала, что впихну в этот расклад все по всем сферам, да, что у нас на пороге в ваших личных изменениях, в сфере отношений, у кого есть отношения, у кого нет отношений, да, и в сфере работы, у кого есть работа, нет, кто в поиске, кто на себя работает. И советы карт посмотрим, да, чтобы эти изменения произошли, что нужно сделать. И есть у меня такая задумка, пока у меня есть сегодня время, сделать такой расклад в одном варианте и записать вдогонку следующий по вариантам. От вас я прошу, мои дорогие, сравнить, да, у кого как отыграется. Ну, мне просто интересно, потому что последнее время у меня поток идет очень хорошо на один вариант, а расклады по вариантам тоже просят, да, кому-то проще выбирать. Ну, и по вариантам удобно посмотреть, допустим, на себя, либо еще на кого-то, ну, человеку так легче, да, загадать. Поэтому сделаю два таких расклада. Ну и, собственно говоря, посмотрите. Перед раскладом для всех новеньких я очень рада вас видеть на своем канале, и мы вместе с вами будем постигать тайны Таро. А для всех тех, кто со мной давно, благодарю вас за это, благодарю всех за ваши реакции, лайки, за донаты, которые вы мне присылаете. Огромное вам спасибо. Ну что, время терять не будем делать расклад этот слишком большим, потому что у нас будет еще один, и мы сравним. Ну и поехали, да? Будем смотреть, что у нас. Итак, стучит и гремит, на пороге стоит, что дверь открывает. Итак, что дверь открывает у нас во всех сферах. Кстати, по поводу свечей, на всякий случай говорю, потому что был вопрос в Инстаграм, пока мешаю карты, немножко поговорю с вами, да, что означают свечи. Ничего не означают, я очень люблю свечи. У меня сейчас 3 свечи, то есть вот одна в таком подсвечнике, вот такая свеча оранжевая с травами, белая свеча с травами. Ну, свечи очищают пространство, и плюс еще эти свечи очень вкусно пахнут, да, они с настоящими травами. Ну вот, люблю я такой запах. Ну, собственно говоря, вот так. Но на самом деле, тех, кому нужно чиститься, вы можете брать свечи, ну, кто с молитвой, каждому по вере, да, каждый кто как может, но свечи очищают пространство от негатива. Если вдруг в доме что-то не так, берете церковную свечу по часовой стрелке, вы обходите, начиная от самого дальнего угла, все комнаты, да, все помещения к входной двери. И выходите, открываете дверь и выходите с этой свечой в коридор. То есть, как бы все, вот этот весь негатив убираете туда. Я периодически так делаю, пространство дома очищаю, потому что, ну, бывает всякое. И глазливые люди приходят, люди с плохими мыслями, да, как бы заходят в гости, вроде люди близкие, но у каждого, да и у нас иногда бывают самые такие негативные мысли, которые, ну, собственно говоря, это пространство и все делают негативным, да, то есть энергия дома, она должна периодически чиститься. Ну, это я так делаю, вы либо принимаете, либо нет, да, кому как удобно. Итак, мои дорогие, поехали. Что у нас дверь открывает в вашем личном? Будем смотреть вот одну карту. Я не буду делать большие расклады, потому что, ну, сейчас такое время, когда там часами сидеть и рассматривать эти расклады, наверное, времени нет ни у кого. Кстати, на личные расклады прикладываю номер телефона, WhatsApp, Viber. Будет указан только
сообщения, да, либо голосовые сообщения, либо просто сообщения, не звоните, пожалуйста, можете записываться. Итак, можете писать свои какие-то мысли, кому тяжело, в WhatsApp, Viber, в чат, где-то чем-то подскажу, помогу. Можете писать здесь в комментариях. Так, вы, да, что у нас дверь открывает, вы на пороге каких изменений, ваше внутреннее состояние, как вы будете меняться. Сфера отношений, что будет меняться в сфере отношений, в сфере финансов, что будет меняться. Так, наверное, вот так мы сделаем. Сфера отношений для тех, у кого есть отношения, и для тех, у кого нет отношений, кто находится в поиске отношений. Сфера финансов для тех, у кого есть работа, для тех, кто ищет работу, и для тех, кто самозанятые, да, люди, которые работают на себя. Вот так мы сделаем. Наверное, даже и перегружать не буду. Вот 3 сферы: вы, отношения и финансы. Ну и потом мы советы доберем, да, совет карт Таро в какую сторону. Но у вас уже действительно дверь открывается. Королева жезлов на дне колоды. Вы готовы двигаться и двери открывать, и идти вперед, и показывать себя миру. Это прекрасно. Весна. Так. Ну, мужчины, к вам, значит, идет такая девушка, которую вы не пропустите. Да, человек, я не привязываюсь никогда к сфере отношений. В вашу жизнь может войти такая женщина даже на работе, в совместном проекте, который будет, ну, вот огонь, который будет двигать все. Так, значит, добавим мы на вас. Что у нас дверь открывает? У кого есть отношения, что дверь открывает, кто в поиске отношений, что дверь открывает, у кого есть работа, что дверь открывает, у кого поиск работы, и для самозанятых, что открывает дверь, вот так. И дно колоды, двойка жезлов. Вы уже на низком старте к своим переменам, отлично. Зашнуровываю кроссовки и готов, да, готов идти, готов бежать. То есть вы понимаете уже маршрут, направление, куда идти. И это отлично. Открываем карты. Так. Итак, мои дорогие, поехали. Что дверь открывает в вашем внутреннем изменении? Вот она я, и я понимаю, что нужно что-то поменять, чтобы жизнь не была похожа на день сурка. И вот эти вот внутренние какие-то конфликты, конфликты с чем-то, с кем-то. И по 8 пентаклей нужно поднимать мастерство. Нужно понять, что я достоин, достойна. Я в чем-то очень ценна. В чем конфликт? Давайте посмотрим. Внутренние какие-то конфликты происходят, да, на вас. Где-то, может быть, с кем-то какие-то противоречия, которые не дают вам, может быть, раскрыть себя, не дают понять, насколько вы хороши. Королева кубков. Эмоции какие-то, чувства, любовь. Где-то вы в себе закрываете свою чувственность, а ее нужно открыть. Как мужчинам, так и женщинам, да, независимо от того, мужчина тоже может быть чувственным, тоже может быть эмоциональным и имеет право на, скажем так, эмоции различного характера. Просто вот это наше советское, да, что мужчина не должен или не может. Я вчера случайно, ну, как бы занималась хозяйством, простите, отвлекусь, и у меня
иногда есть, ну, на YouTube расклады, я смотрю людей, которые хорошо раскладывают карты, ну, новые колоды там, и вдруг, пока у меня были мокрые руки, вылезает какой-то расклад на воске, где женщина говорит: девушки, вы должны найти заначку своего мужа, потому что он собрался себе что-то купить, а вы ее заберите и купите себе. Я обалдела, если честно. Девушки, если вы будете так делать, то есть как бы мужчина в вашей жизни это не собака, у вас не будет гармоничных отношений. Не слушайте, ради бога, такое. Я заблокировала тут же, чтобы оно даже у меня нигде не вылезало, потому что, ну, каким-то вот... Это просто, ну, я даже не знаю, это трэш. Равноценные отношения — это когда я могу себе позволить, да, там, хобби какие-то эти, и мужчина в вашей жизни это не собака. Да даже, ну, блин, даже хуже собаки. Ну, то есть поймите, равноценные отношения — это равноценные отношения, да. Это не что-то, что кто-то кому-то должен. А помните об этом, чтобы в вашей жизни все было гармонично. Именно, ну, состояние отношений, наверное, вот как-то так. Простите, я отвлеклась. Итак, вы позвольте себе быть чувственным, да, вы закрываете себя, потому что вы стесняетесь показать вот то, что у вас есть, да, ваш вот этот вот напор, ваше вдохновение, ваше творческое начало. И вот вам сейчас нужно это выплеснуть в мир, потому что это приведет к глобальным вообще каким-то переменам и результатам, да, к поиску, наверное, к выплеску ваших каких-то внутренних, где-то интуиция откроется, где-то ваши страхи проработаете по луне, где-то поймете, может быть, вы хотите заниматься эзотерикой, психологией, каким-то вот, я не знаю, каким-то творчеством, которое считаете, ну, страшно делать первый шаг, либо еще что-то, ваше внутреннее я раскроется, и вы примете себя со всеми своими тайнами, что вот даст выплеск этой энергии, принятие своей внутренней мудрости, что вот я такой, такая, да, что я, наверное, может быть, где-то что-то проработала, внутренние страхи. Кто-то, может быть, сидел в отшельнике и, наконец, понял, а чего я, собственно говоря, хочу. Кто не сидел в отшельнике, то, может быть, люди настолько самодостаточные, они и сами понимают. Но вам сейчас нужно уходить от вот этих вот противоречий внутренних, либо с кем-то, если кто-то вам что-то говорит, да, и смотрите, здесь вот он, ваш жезл, который пытается перекрыть вашу энергию, а вы не перекрывайте ее. Вот главный совет вам лично, вашей энергетике, вашей личности, дайте выплеск вашей энергии, да, вот я хочу быть, главный посыл, я хочу быть такой, какая я сейчас. Нравится это кому-то, не нравится, но это я. И я вот такая. Итак, кому откликнулось, едем дальше, ребят. У меня просто идет потоком, я потом все свои расклады пересматриваю, потому что я сама даже не помню, что и как. Итак, мои дорогие, что у нас с вами далее? А далее у нас для тех, кто в отношениях. Идет башня и королева мечей. И четкое понимание, наверное, что так, как есть, быть не может. По королеве мечей это либо принятие того, что я хочу развода, либо, наверное, какое-то понимание, что будет все по-другому. Я вот сижу, изучаю какие-то правила, законы, своды, да, то есть я мысленно хочу привести все это к другому, к другой составляющей. Вас много, озвучиваю какие-то, да, разные моменты. Чтобы эти отношения перешли, девятка кубков, наверное, к какой-то гармонии, когда два человека, они самодостаточны, и отношения самодостаточные. Вот здесь, наверное, переписывание
переписывание, да, кодекса нашей семейной жизни. Вот так иду, что рушим старое и стараемся прийти к новому. Если мы не приходим к состоянию, кто-то хочет поговорить с мужем, да, и где-то не чувствует себя именно вот настолько наполненным отношением, у кого-то одиночество вдвоем. И тут ситуация, либо мы идем, когда я чувствую себя в этих отношениях гармонично, нет никакого абьюза, измен, страданий, либо мы расходимся. Вот так. Долго не буду углубляться, потом и следующий расклад запишу по вариантам, и мы как раз там, каждый, кто себе выберет, посмотрит. Так, далее, для тех, кто в поиске отношений, и вам по силам прийти, найти серьезные отношения, вы четко понимаете, чего вы уже в этих отношениях хотите, вы готовы притащить свое солнце к себе, то есть вы настолько сильны, вы настолько... Ну, знаете как, вы сейчас излучаете энергию королевы монет. Это не сексуальные там какие-то желания, не чувственные. У вас четкое понимание того, чего я хочу от этих отношений, да, и, собственно, по тройке кубков вы гармонично, радостно настроены на сотрудничество. Здесь не буду смотреть, что вы готовы ринуться хоть в какие отношения. Тройку не всегда воспринимаю. Здесь люди, которые общаются, наслаждаются, да, каким-то общением. Вы знаете, как отстоять себя. Вы готовы на гармоничное общение в отношениях. И вы уже пришли к тому, что отношения должны быть серьезными и стабильными. И я думаю, что вам по силам, и у вас это, ну, в ближайшем будущем будет, потому что вы проработали, может быть, какие-то вещи, кто-то вышел из треугольников, как вариант, и понял, что я не готова вот так, или там, да, я готова именно... Мужчины, может быть, приняли для себя решение, что мне по силам содержать семью, и я готов к этому, да, кто в поисках, я готов делать шаг на серьезные отношения. Да, готов... по дну колоды, готов к сотрудничеству. Вот. Для тех, кто в отношениях, мне сейчас в голову пришла мысль, ну, я уже говорила про одиночество вдвоем и про некую бездуховность, безденежность, наверное, про состояние, почему вы хотите все разрушить либо менять, потому что состояние постоянного ожидания, если партнер, например, говорит, ну, подожди, вот когда-то там будет лучше, вас больше не устраивает, я не хочу больше ждать. Вот идет мне потоком вот так, что я не хочу больше ждать, я хочу сегодня и сейчас наслаждаться отношениями, любовью, собой и жизнью. Так, это что касается отношений. Работа. Для тех, у кого работа есть. Прими мудрость мира и просто вот наполняйся, да, у вас достаточно позитивные эмоции, туз кубков, есть 3 рыбки, то есть все стабильно, все хорошо, и вы понимаете, наверное, где-то подсознательной мудростью, если на работе все плохо, подумайте, выпишите все, что плохо, все, что вас не устраивает. Блокнот наше все, когда вы прописываете, что, кстати, в семейной жизни, что вас не устраивает, да, вот здесь вот тоже может человек прописывать, что я хочу вот так и вот так, и не хочу по-другому. На 2 части блокнот делим, да, и вперед страницу. Так и здесь. Что меня устраивает в моих обязанностях, что не устраивает. Пробуем обсуждать, либо пробуем принять, что вот я, например, очень сильно там эмоционирую по какому-то поводу, да, а что, если я не буду это делать? Сами себе задавайте вопросы, и либо там со мной кто-то не общается, и что? Ну, собственно говоря, ну, не общается, общайтесь с другими людьми. Да, уберите, не хотите, чтобы вас там кто-то обижает, не общайтесь с этим человеком. То есть вы приходите к состоянию эмоциональной наполненности и стабильности для себя на конкретном месте. Я чувствую так, как хорошо мне. Желаю вам вот этого. Для тех, кто ищет работу, туз жезлов и солнце. Вы настолько яркие, настолько готовы действовать, и я думаю, что у вас идет вперед какая-то яркость, да, вы найдете, вам поступит предложение двигаться вперед.
А для тех, кто свое дело хочет расширить или у кого свое дело, дорогие мои, первое. Все ваши страхи, опасения, что что-то не так. Во-первых, нужно начать что-то делать. Либо делать это регулярно, а не сделал и пропал. И постоянно бояться. Вы посмотрите, собачка выглядывает через жалюзи, а там яркое солнце. Все ваши страхи, они надуманные. Берем блокнот наш любимый и выписываем свои страхи. И вот там, например, я делаю расклады. Вот, допустим, я записала расклад, его не посмотрели. И что? Вот прекрасная практика. И что? И я дальше смотрю. Неинтересная тема. Что я могла в этом раскладе не так рассказать? Ну, как бы мало подписчиков, еще что-то. Проанализировав, понимаю, что ничего страшного нет. Я буду записывать дальше, потому что нужно развиваться, так и вы. Не впадайте в уныние. Вам достану карту, что у нас это 4 мечей. Почему? Слишком вы пытаетесь оградиться, да, очень боитесь раскрыться и показать себя, а нужно показывать, нужно двигаться. Если вы будете постоянно как бы сидеть и бояться, окунитесь вот в эмоции и в свое дело, в свое творчество с головой. Вот я просто делаю, да, я раскрепощаюсь, и я получаю кайф от того, что я делаю. И знаете, главная ваша проблема мне сейчас идет, я боюсь, что там другие не примут. Вы принимаете, все. Вот у меня бывает, что расклады там вообще не смотрят. Я делаю в первую очередь это для себя. Я каждый расклад делаю тогда, когда, ну, я лично себе не смотрю, потому что ты сам себе этот расклад притягиваешь за уши. Я потом пересматриваю в потоке так же, как и вы. Так вот, я делаю прежде всего для себя. Я получаю от этого кайф, и это уже идет. Потом для каждого вашего там действия у вас найдется свой покупатель, свой клиент. Да, все. Вкладывайте эмоции, и не нужно думать, что это кому-то не нужно. Каждый раз потихоньку, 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 да, все это придет. Я тоже помню, когда сделала свой первый расклад, у меня был один просмотр, это было самое великое вообще счастье. Ну и потом было очень страшно, да, а сейчас, ну, как-то уже спокойно. Я четко понимаю, что я делаю прежде всего это для себя, и для себя я это делаю качественно, я получаю эмоции, так и вы. Выходите из этой стагнации, дорогие мои. Получайте просто кайф от того, что вы делаете. И на самом деле просто загляните вглубь своих страхов и посмотрите, насколько там за окном светло, и совсем не страшно. Итак, мои родные, теперь... Да, мы посмотрели, что на пороге у каждого стоит, и чтобы выйти, да, у кого-то уже стабильность, потому что вы понимаете, да, как себя защищать от непонятных отношений. У вас есть силы выйти из треугольников и войти во что-то новое, да, как себя развивать. У кого-то новая должность уже на пороге, у кого-то на старой должности. Принятие себя и разрешение себе быть счастливым там, где я есть. Итак, мои дорогие, для того, чтобы быть счастливым здесь и сейчас, да, совет 3 карты. И вот она, наша 2 жезлов. Двигайтесь, ребята, четкий план и вперед. У нас эта карта была на дне колоды. И еще одна карта. Ну, король жезлов. Но здесь он такой своеобразный, опять движение. Я иду вперед. У меня есть, да, король жезлов очень четко понимает, куда он идет. Путь свой собственный. У кого-то король жезлов может быть на пороге, да, человек, который поможет вам двигаться вперед. Здесь вот везде собачка, да, это человек, который будет вашим партнером, который вас направит. Счастливая новость. Кому-то придет счастливая новость о работе, у кого-то будет счастливая новость, я не знаю, там знакомство какое-то счастливое. И я искренне желаю, да будет так, мои родные. Ну, собственно, теперь я и дно колоды у нас, очень люблю эту колоду. И дно колоды, у нас же был какой-то у меня недавно расклад на перемены. И эти перемены, значит, у нас на пороге, дорогие мои. Дно колоды, я желаю вам всем
прекрасных эмоций. Поздравляю всех с наступающим 8 марта, девочки мои дорогие. И желаю вам всем вот такой десятки кубков. Сделайте себе скрин экрана, и да будет так. Ваших просто вот счастливых эмоций. Купайтесь в них.